Здравствуйте! Вы смотрите передачу «Авторивьера». В наших программах мы обязательно говорим о безопасности дорожного движения. Это в городах, на основных магистралях. Ездим также по туристическим маршрутам, но, как правило, всегда хоть немного мы говорим о безопасности дорожного движения. Сегодня мы проедем по центральной части столицы, посмотрим на некоторые изменения организации дорожного движения, посмотрим, как припаркованы автомобили на парковках в центральной части. Сегодня у нас очень интересный гость, водитель с приличным стажем. Сабина, вы на что будете акцентировать внимание? Здравствуйте. Конечно, хотелось бы обратить внимание на парковку наших водителей, как уступают пешеходу. И, конечно же, очень большое внимание хочется уделить нашим дорогам, так как в некоторых местах, как понимаете, очень много небезопасных мест, и поэтому хочется все это увидеть. И, конечно, у нас сегодня есть возможность поехать в очень интересное село Каман, где сейчас новая у нас дорога, и хочется, конечно, все это увидеть после таких ремонтных работ, насколько оно безопасно. Тогда поехали! Вот, когда на перекрестке прямо практически на пешеходном переходе ставят машины, видимости нет на перекрестке. И создается такая аварийная ситуация в данном случае. Конечно, вот нет можно видимости, надо выезжать. Да, очень часто вот ставят, конечно же. Торгуются очень на краю перекрестка. Поедем прямо, пока мы проедем по нескольким центральным улицам. Вы скажете все, что вы думаете. Как водитель. На каждом нашем перекрестке всегда мы видим, что непосредственно у перекрестка стоят машины и закрывают обзор. Да, и очень сложно выехать. В данном случае приходится настолько выезжать, что мы практически создаем аварийную ситуацию. Получается, вот, уже и мы. Даже сейчас, вот смотрите, мы уже проехали, уже получается, уже сколько перекрестков, и такая же проблема практически везде. Вот, когда на перекрестке прямо практически на пешеходном переходе ставят машины, видимости нет. Сейчас уже все на работе, это вот в утренние часы больше перемещаются машины, сейчас уже все приехали куда им надо. С утра, конечно, больше порядка, так как пока наши работники ДПС все это контролируют. А потом Я, кстати, мало езжу по утрам. Скажите, много работников ДПС работают вот с утра в 9-10? Да, вот я даже сегодня вот утром выезжала, и с половины 9 практически уже все стоят. Ну, конечно, все соблюдают правила. Как только в течение часа работников ДПС нет, все начинается такая же история, все как обычно. То есть Вы же ставится... с нового района выезжаете? Да, я с нового района выезжаю, но пока доеду получается, до города, столько таких ситуаций аварийных создаются. У вас же основная проблема это где вот на универсаме, да, вот перекресток проблематичный. Вот здесь тоже уже лежачее препятствие появилось, чтобы снизить скорость движения, чтобы здесь на перекрестке можно было выехать, а то это была большая проблема. И вот как на перекрестке универсам, вот где магазин, выезд с нового района по утрам загружен? Ну, если обычно, когда все нормально, вот можно доехать до города, минут 20 нужно. А когда утром уже в час пик, доехать до города практически уходит 40 час по времени. То есть проехать ни светофор невозможно с первого раза, очень длительное время приходится стоять. И, как понимаете, все спешат, непонятно никуда. Ну, вообще, насчет этого перекрестка у нас в передачах бывал разговор на эту тему с начальниками госавтоинспекции, еще даже вот с предыдущим начальником госавтоинспекции СМИР тогда был, и с Батала Магарба. Они как бы вроде собираются там повесить стрелку, которая будет всегда гореть зеленой. Ну, то есть пропускаешь тех, кто движется перпендикулярно, а потом едешь. То есть, если дорога свободная, выезжаешь. Но почему-то никак до этого дела еще не дошло. То есть, тогда бы больше разгрузилось
Ну, сейчас вот получается светофор на старый поселок. Там тоже хотели, да, сделать. Но, к сожалению, еще такая проблема. Дело в том, что очень многие водители не знают правил дорожного движения. Это одна из, как бы, мне кажется, Не, это тоже к этому проблем. быстро привыкнут. То есть, что горящая зеленая стрелка с красным, это означает, что пропускай и проезжай. Постепенно уже, да. Да, это они, я думаю, что освоят. Вот. И есть вот одна стрелка невостребованная у нас на улице Леона, которая зря там висит, около второй школы, которая никакой функции не выполняет, в общем-то. Ее можно перебросить на универсам, и будет больше пользы. Но почему-то разговоры пока вот остаются разговорами. Вот, повернем мы сейчас это на улицу Конфедератов в сторону моря. Вот здесь тоже всегда припаркованы автомобили, потому что здесь вот офисы, таможня, порт. Вот. Да, вот тут шлагбаум. Единственное, вот на соседней улице там еще берег немного открыт, можно подъехать к кафе «Пингвину». Но собираются тоже поставить также вот шлагбаум, чтобы набережная была пешеходная. Да, здесь развернуться даже будет непросто. Ну ладно, сдадим назад. Там да. Есть куда сдавать? Потому что ну, поедем назад. Не будем создавать. То есть вот насколько здесь, в общем-то, не отрегулировано. То есть нету разворота фактически. Что площадь освободили хорошо, но тут надо все это довести до ума. И налево сразу езжайте, выйдем отсюда. Ну, хоть мы и сказали, что все уже на работе, но, как видите, машин немало еще. Да, все-таки загружено, особенно парковки. Вот, очень сложно. Кто как встал. Вот, да, кому как кто повезло. Как сумел. Да. У вас как с парковкой? Ну, тоже стараемся найти где свободные места. Припарковывайтесь, как бы хорошо получается. Не у всех просто, особенно вот пока вот у начинающих обычно, но у вас уже опыт 8 лет за рулем, как вы говорили. Вот. Да, ну, парковаться елочкой это как бы несложно, а вот когда одна за другой в колонну машины стоят, вот там у многих проблема. Ну, я обычно стараюсь парковаться так, чтобы можно было легче выехать, потому что бывает так, что не раз было так, что я поставила машину, а возвращаясь, я уже выехать не могу, так как в связи с тем, что мне перегородили дорогу и невозможно выехать, а потом приходится бегать, искать водителей, те, кто поставили машину не так, и тоже как бы часто бывает. Ну, это бывает в конце тупика, когда вот если лучше парковаться подальше от конца улицы, если это там тупик, то, как правило, туда кто-нибудь въезжает на время. Да и на обычной парковке тоже дистанцию надо так вот соблюсти, чтобы и перед вами, и за Но вами. дело в том, что они практически перекрывают машину так, что вообще невозможно уже, выехать, да, к сожалению. Такие это определенные места, вот в конце улиц особенно, да. Ну вот, конечно, видите, наши главные улицы, к сожалению, эти проблемы этих ям. Мы не были на новой улице, там, где перекрыли одностороннее движение, было двустороннее, а сейчас уже сделали одностороннее. И, кстати, обращаю внимание, даже несмотря на то, что висит знак «Кирпич», все-таки по привычке все ездят. Ну да, вот человек заезжает, уже понял, что, в общем, не то что-то, но думает, сейчас я проеду в этот раз. Скорее всего, так. Ну, там тоже с утра обращаю внимание, работники ДПС, они контролируют, они ездят.
пока не штрафуют, но предупреждают о том, что вы заехали не в одностороннюю организацию движения. Да. И вот часто начали тоже предупреждать об этом. Улица Лакоба одна из главных у нас улиц получается. Но, к сожалению, очень много ям, которые латали, но все равно остались небольшие ямы, особенно в плохую погоду. Эти ямы, понимаете, не видно и не очень-то приятно ездить. Ну да, ее залатали, Да, но когда очень много этих ям залатанных, все равно дорога бугристая, неровная. Да, неровная, не чувствуется, что ты едешь, то есть по центру города, и кажется, вот по каким-то окраинам ты ездишь, машину начинает как бы и качать, и не очень-то комфортно, так сказать. Хотя, мне кажется, это проблема не только на улице Лакоба, но и три наши основные главные улицы. Это улица Ардзенба, и проспект Мира. Настолько вот... Ну да, хватает таких участков. Вот здесь тоже очень много бугров. Поедем, попробуем, посмотрим на... Вот здесь полоса для общественного транспорта, троллейбусную линию вот тянут, еще не сделали. И полоса для остальных. Ну вот и парковка тут осталась. Ну, только что мы с вами говорили по поводу золотых ям. Вот да, смотрите, вот все это колодцы, да. Причем вот крышки этих колодцев почему-то у нас глубоко сидят. помимо этого они какие-то не ровные, а вот есть там с крестовиной какой-то, с перекрестием. Сама крышка уже яма. И вот на маяке, конечно же, прям вот огромнейшие ямы. Ну, можно сказать, здесь сделали. Да, лежачее это препятствие. Стало проще выезжать. Проще и выезжать, и пешеходы, очень часто обращаю внимание, особенно дети со школы, когда вот идут, они практически долго стоят, чтобы пройти дорогу, вот перейти. А сейчас на данный момент очень удобно, и вот и для пешеходов получается удобно, и для водителей выезжать удобно, поэтому, конечно, это правильно. Ну, в общем, мы с вами так весь центр, в принципе, можно сказать, исколесили, проехали практически по каждой центральной такой улице. Но по поперечным мы не ездили, на них там ситуация похуже. Там, как правило, у нас вот, одна улица, которая на набережной, там поперечная, она, конечно, в состоянии не очень хорошем. Ну, в общем, в целом мы проехали, посмотрели. Что вот из увиденного в плане парковок, да, вот, есть нарекания, как у водителя. Ну вот мы сказали много чего именно по поводу парковки на выезде с перекрестка. Очень сильно на самом деле мешают машины. И то есть не парковать именно прямо на перекрестке автомобилей. Да. Надо оставлять уже пространство, чтобы была видимость, чтобы виден был перекресток для выезда. Ну вот видели еще выезд, развернуться практически негде получается. Стоят машины в два ряда и приходится... Ну, там, кстати, с организацией надо посмотреть, как организовать на этой площади вот разворот. Там не продумано. Все пока временно, но потому что мы увидели там большие проблемы. Да, развернуться, конечно. И эти пробки, получается, как вы видели, мы не смогли никак выехать, не развернуться. Хотелось бы, конечно, чтобы эти вопросы решались. Ну, надеюсь, в ближайшее время и наши водители, и пешеходы. Ну и мне кажется, еще одна проблема у нас в городе – это пешеход, который переходит в ненужных местах, там, где запрещено переходить. Я думаю, что как-то тоже помимо водителей надо еще пешеход как-то вот... Вот есть один момент, мы его подмечали. Вот бывает, люди переходят в неположенном месте, и там им начинают уступать. И его подталкивают к тому, что он начинает переходить, не глядя уже в другую сторону, а там едут. То есть здесь водитель оказывает такую нехорошую услугу. То есть лучше этого не делать. Лучше пропускать там, где положено. Вот на пешеходном переходе, пожалуйста.
А вот в таких местах иногда это приводит, наоборот, к таким последствиям. Ну, у меня даже был такой случай, как я только недавно села за руль после окончания автошколы, ну, я решила по правилам, конечно же, ездить. И на улице Лакопа, как 3 полосы, получается, решила уступить девушке с ребенком. Пешеходный переход был, как полагается, остановилась, но, к сожалению, не посмотрела сзади идущие машины. Но девушка вовремя успела отреагировать, и она успела отойти. К сожалению, сзади идущая машина на большой скорости проехала так, что было бы очень неприятный момент. Даже несмотря на то, что я уступила, то есть правильно поступила по правилам дорожного движения, но в данном случае мне самой уже было неприятно, что произошло такое, то есть Но все это происходит потому, что водители не соблюдают скоростной режим по городу. И, естественно, если он едет 80 км в час, он не может остановиться, уступить. Он даже не может сообразить, почему вы остановились. Если стала машина на перекрестке или неважно на дороге, то значит есть причина. То эта причина, скорее всего, пешеход. Поэтому водителю надо с особой осторожностью там сбросить скорость и остановиться около этой машины. Особенно уже если там пешеходный переход, тут уже надо автоматически останавливаться. Ну, часто обращаю внимание, сейчас многие начали, ну, конечно, это тоже как бы радует, что включают аварийку и останавливаются. То есть уже понемногу водители начинают ориентироваться, то, что там есть пешеходный переход, то есть они начинают сбрасывать скорость. И вот, Да, это уже не от хорошей жизни, аварийку включают. Да. Хотя по правилам как бы нет необходимости включать аварийку, но по-другому как бы у нас не получается. Приходится именно так. По пешеходному переходу, вот мы сказали, важно пропускать именно на пешеходном переходе, а не где попало там. Не провоцировать пешехода, чтобы он переходил где ни попадя. Вот, и вас не поймут, когда вы там остановитесь, неожиданно тем более. Да. Вот, и с другой стороны, им это не привиделось, что вы тут уступаете пешеходу, поэтому последствия могут быть очень нехорошие, плачевные. Да, ну и для пешехода, и для водителя. Ну и, конечно же, проблема. Дело в том, что у нас часто, я думаю, что все это обращают внимание, светофоры. Очень часто у нас любимое дело даже, так сказать, проехать последние секунды горящего зеленого света. И тоже часто обращаю внимание, очень часто ДТП происходит именно из-за этого. То есть те, кто спешат, они пытаются проскочить, так сказать, как они это умеют. И в данном случае очень много ДТП происходит именно из-за этой ситуации тоже часто. И стараюсь, даже несмотря на то, что горит зеленый свет для меня, я стараюсь смотреть по сторонам, так как очень часто бывает, пытаются проехать на красный свет, и, как понимаете, какие последствия могут быть именно из-за этого. Очень часто, особенно в районе, это получается Лакоба, пересечение Гулия, часто пересечение Арзамба с Леона. Перед вокзалом, да, часто бывают такие моменты. Но, к сожалению, таких моментов у нас по городу очень много. Это вот когда на красный проскакивают, да. Хотят, пока все стоят, они хотят проехать на красный. И вот была там очень серьезная авария на вокзале, когда вот такой водитель, который мчался и объезжал, там стояла машина, которая тронулась на зеленый свет. К сожалению, она не обратила внимания, что перекресток не свободен. То есть, ну, может, она не ожидала, что вот на красный свет кто-то там мчится по встречке. Вот как-то так случилось, что вот она выехала, и была авария со смертельным исходом. Раз затронули по поводу выезд на встречную полосу, тоже очень часто наблюдается у нас в городе, особенно тоже на светофорах, стараются обогнать машину и выезжают на встречную полосу. Но водитель просто не успеет отреагировать, и даже некуда как бы вот уже ехать. И в данном случае тоже очень часто создается такая вот аварийная ситуация, вот выезд именно вот на встречную полосу. Ну, за городом это еще опаснее, когда там на больших скоростях выезжают на встречную, и там, где вообще обочины даже нет, вот и надо сообразить, куда уйти. И это надо быть настолько вот,
как бы ты совершенно как бы не водишь хорошо машину, в любом случае человек растеряется и не знает, как себя вести. То есть, поэтому... И вот те люди, которые вылетают вот так на встречную полосу, они не задумываются, что человек может на секунду отвлекся там в своей машине, там может там музыку крутит или там что-то уронил. Такое же тоже бывает. На секунду отвлекся человек, и вот, а тут вылетает. Тут тоже... Не успеет просто отреагировать, как понимаете, как бы вы хорошо не водили машину, в любом случае это невозможно. Так как практически никуда парковаться невозможно, то есть бывает часто и обрывы, как понимаете. И... Ну да, у нас вот по Ишере, если по Гумистенской дороге, если взять, там есть где нет обочины, дорога узкая. Вот. Ну, некоторые рассчитывают на чудеса и вот так выскакивают на встречку. Ну, эти чудеса очень редко бывают, поэтому я думаю, что не стоит. У нас, конечно же, проблема именно скорости. Очень спешат все, особенно наша молодежь. И машина, на которой они ездят, как понимаете, она, наверное, просится, чтобы держать скорость. Ну, да. И вот им хочется, конечно же, все это. Молодежь покупает такие более резвые машины. Да. И они, надеясь на машину, думают, что как бы все равно сложно будет, какая бы машина универсальная ни была, удержать машину на скорости это практически невозможно. На высокой скорости машина ведет себя, это не всегда предсказуемо. Вот. И когда молодые люди не с маленьким опытом вождения, они, конечно, как сказать, они правильно отреагировать не смогут, то есть в нужный момент, что вот, конечно же, это проблемно. Ну вот по этой дороге вы впервые едете, да? Вот хоть одна новая дорога. Дорога, конечно, вообще очень приятно ездить. И много таких, конечно, у нас уже дорог. И это очень радует нас. И надеемся, что в городе тоже будет такая же хорошая дорога, как и уже по окраинам, получается, по селам. Да, в городе просто из-за коммуникаций этих, потому что они под дорогой, часто приходится вот что-нибудь там ремонтировать, им и они вскрывают. Уже бывает сделанное полотно. Вот сейчас, по-моему, они на улице Абазинская, да, тоже. И Жонова, да. И на улице Гули они вот там копали. Дорога, конечно, очень хорошая. Протяженность получается 15 километров. И у нас уже даже, вот я обращала внимание, по районам Сухума таких дорог уже хороших, как бы асфальтированных, уже очень много. На Яштуху есть дорога. На Яштуху, да. Да, она очень хорошая дорога. На самом деле, я тоже ездила, и очень приятно ездить. Маякская дорога, да, тоже очень хорошая дорога. И вот таких. И теперь уже, конечно, я вот по селам тоже, конечно, много таких вот. И в селе Варчи ездила, тоже практически асфальтированная новая дорога. По Маяцкой бывает, что выезжаете с нового района? Да, вот улица Ишерская, выезжая, получается, если проехать через эстакаду на улицу Ишерская, которая выезжает, получается, ближе к Гумистинскому мосту. Тоже вот недавно была полностью капитально отремонтирована, то есть новый асфальт. И на самом деле даже местные жители, часто вот как бы с ними общаюсь, и они на самом деле долго как бы времени эту дорогу ждали, не поверить, да, не могли поверить, что у них вот уже новая дорога. И на самом деле тоже можно укоротить немного путь, очень удобно. С одной как бы новой дороги выезжаешь на Маякскую новую дорогу, и бывает, когда погоды плохие, по городу не хочется ездить, можно как бы по объездной поехать, и, конечно же. Да, утром, когда заторы. Да. Утром много машин, и некоторые ездят по Маяцкой дороге. Мы, кстати, предвосхищали это событие. Несколько раз я делал передачи, показывали этот участок, который остался до Маяцкой дороги от нового района. Тогда эта дорога была, конечно, в плачевном состоянии. Но она как вот выручалочка, когда
заторы по другой дороге, можно легко выехать на эту. Там единственное, что вот эти вот туннели, Они всегда затапливаются. да, затапливаются, и плюс там разъехаться невозможно, там только одна машина может проехать. Ну, люди привыкли, сигналят и как-то разъезжаются там. Да, ну, я не знаю, на маяке, вот рядом тоже, получается, недалеко от пивзавода, часто тоже как бы топило, но решен ли этот вопрос вообще? Часто вообще по городу очень много, очень Ну да, много... будет обидно, если там да. топится, то эта дорога будет портиться, естественно. Она будет из-за воды, там будет надламываться всегда асфальт. Потому что часто бывает так, что час проливные дожди, и практически по городу ездить невозможно. Приходится вот по каким-то объездным дорогам ездить, искать какие-то выходы. Да, это улица Лакоба, улица Когоня, которая тоже часто топит, практически вот невозможно проехать. И уже по объездным путям как-то вот... Ну да, это когда стараемся. сильные ливни. Ну, когда сильные ливни, даже вот в Москве канализация не справляется. Тоже вот затапливаются многие улицы. А у нас тропические ливни. Наша канализация, естественно, не может справиться. Да. Но это, к сожалению, слишком часто стало так. Я уже даже, когда начинаются проливные дожди, начинаю задумываться, вообще стоит ли выезжать, так как я знаю, что или на вокзале затопить невозможно будет практически проехать. Попытаюсь как бы через Маякскую дорогу проехать, там уже, получается, затопило. Но эстакада вот где на вокзале на улицу Агумава, которая на берегу выходит, я последний раз, когда были дожди, к сожалению, проехать не смогла. Ну, получается, тоже немного затопило, уровень реки поднялось, и практически невозможно было уже проехать. Мне кажется, те, кто даже живут, просто единственная такая же проблема в том, что очень многие жители, к сожалению, сбрасывают туда мусор. Естественно, он забивается, и практически невозможно, то есть в воде никуда идти, и она начинает вот... Но мусор вообще не надо никуда сбрасывать, только в урну. Это вот независимо, это город или село, или, конечно, это... Ну, эта проблема Беда. тоже у нас, да, это беда на самом деле. Очень часто обращаю внимание, что не доходя до урны, вот наши местные жители, то есть рядом ставят мусорник. Можно пройти всего лишь 1 метр и закинуть. Не так, мне кажется, это сложно. И подойти, слава богу, сейчас к урнам вообще можно легко, ничего, везде чисто. Очень часто практически убирают эти урны. Сейчас меньше, кстати, стали меньше сорить, потому что вот когда вот везде чисто, как-то у людей рука как бы не поднимается. Конечно, стимул. Ну вот обидно, когда вот едешь по селам и видишь, что мусор, вот человек из своего дома там все выбрасывает где-то там и засоряет. Сейчас вот в местах отдыха тоже вот следят, где пикниковые зоны, там вот поставят урны и убирают, вот особенно по Рицинскому шоссе я заметил. Ну, вообще нас то, что привез, там мусор этот вывозить с собой, если уже там некуда. Если нет таких мест, то в пакетик и обратно. Ну и часто, конечно, к сожалению, наши водители едешь и через окно все выбрасывают. Хотя часто вот я обращаю внимание, по трассе, конечно, убирают. Ну, как говорится, чисто не там, где убирают, а там, где не ссорят. Очень часто наши водители любят все выбрасывать в окошечко и не понимая о том, что, естественно, в следующий раз же мы же там уже и проезжаем, и не очень-то приятно будет все это смотреть. Поэтому я думаю, что даже вот по трассе как-то вот можно поаккуратнее нашим водителям. Мост проехали. Ну, осталось немного уже, да, по-моему? Да, мы практически уже доехали. И дорога, конечно, вообще и широкая, и вот... Ну, есть очень много приятно. извилистых таких мест, поворотов, где надо держать свою сторону, потому что местами, да, она не совсем широкая, вот где повороты вот эти вот закрытые. Надо соблюдать вот эту вот рядность, держать свою сторону.
Вот здесь, например, такой же вот участок. Закрытый, в общем, поворот. Ну, я вот слышу часто сейчас, вот как только сделали эту дорогу, очень многие местные начали приезжать сюда. То есть то, что вот новая дорога, они вот с удовольствием Ну да, приезжают. потому что раньше вот эти 15 километров надо было проезжать не менее часа. Да, То есть настолько она и была. на высокой машине, потому что практически проехать невозможно было. Поэтому сейчас можно практически на любой, как мы видим, на любой машине приехать спокойно. Но если сравнивать, как было раньше, конечно, здесь не было асфальта, каменистая такая была дорога, известняковая. И вот дорога в целом замечательная, но на поворотах надо прижиматься к своей стороне. То есть не везде широкая она дорога здесь, поэтому и скорость надо соблюдать, и четко держать свою сторону. Ну и паломники сейчас, я думаю, что вот спокойно могут подниматься и спокойно, смело можно на любой машине подняться. И удобно, конечно же. Ну, кстати, по этой дороге вот туристов всегда много и зимой, и летом, паломники. Ну, вы знаете, водители не хотели приезжать по той старой дороге, которая здесь была, потому что, как понимаете, транспорт, естественно, сложно было везде проехать участки, и потом приходилось обслуживать машину в автосервисах, поэтому, конечно же... Вот тут вот у нас рада видеть вас. Расскажите о своей группе. Мы представляем компанию Rosmoto Travel. Это компания, занимающая организацией мотопутешествий по России и ближайшим к России странам. И вот в составе этой замечательной компании, у нас сегодня 16 человек, мы вот совершаем 4-дневное путешествие по Абхазии. Это вы все тут с разных регионов, я так понимаю. Да, в основном из Москвы ребята, но есть из Петербурга, есть из Екатеринбурга. В общем, стараемся Из собирать Курска, людей со всей России. Из Курска, Из Обнинска, да. в общем, да, с Подмосковья. Ну, разные регионы, да. Калужская область. А как вот у вас пал выбор заехать в Абхазию? Ну, это не секрет, что на большей части России сейчас уже снег. Вот, а все люди страстно болеют мотоциклами, им хочется ездить. В Абхазии прекрасная погода, и можно продлить мотосезон. Таких мест, в принципе, мало, где можно это сделать. Потому что, в принципе, до ноября и даже, возможно, иногда до декабря можно кататься. Поэтому это прекрасная возможность насладиться еще летом. Осенью, возможно, в горах зимой, но, в принципе, у прибрежной полосы довольно-таки по-летнему все еще. Я думаю, здесь еще вот раздолье какое-то есть, да, вот нет таких забитых дорог, такой простор какой-то Здесь для вас. чувствуется свобода для души мотоциклиста. Это самое лучшее, одно из лучших мест, куда можно поехать и не прогадать. Это я вам точно говорю. Мы сюда ездим уже, какой год, третий? Ну да. Третий год, по несколько групп приводим. В общем, все в восторге. Замечательная кухня. Ну, правда, животы растут. Но здесь же ничего не поделаешь. Ну, здесь хорошее сочетание, можно по побережью проехаться, можно поехать в горы, то есть тут кто во что гораздо, кому что больше нравится, и после изобилия явств, да, можно сбросить там, побегать по горам, поплавать на море, в реках. Разнообразие здесь присутствует, в общем, в этом плане. Нам очень нравится, мы любим. Прям страна души, воистину. Не, ну рельеф есть, дорога хорошая и, да, и вдоль моря, и по ущельям, и в горы. Ну, там не везде мы можем проехать, но там, где можем, туда стараемся заезжать, конечно. У Так вас что- спортивные в основном, Ну, да, это туристические мотоциклы? такие, это все мотоциклы относятся к классу туристических эндуро, которые приспособлены для езды на длинные дистанции в условиях хорошего асфальта и не очень хорошего асфальта, и даже иногда бездорожья. Ну, то есть идеально для вот такого формата. Ну да, это не парадные какие-то вот чопперы эти. Не парадные, совсем не парадные. Вот, но, тем не менее, они полностью удовлетворяют наши потребности. Мгм. А вы когда заехали в Абхазию? Мы заехали вчера.
Да, мы вчера, и вчера мы были в Новом Афоне, сегодня в Сухум. Завтра поедем уже в Восточную, туда, в Ткварчал, в Ачамчиру. И вернемся в Гагру. Ну, у нас такие обычно 3-4 дня. Несколько дней вы еще будете. Да, будем. Обязательно. Ну, рады вас видеть. Приятного вам отдыха. Счастливого пути. Мы Спасибо желаем большое. всем Да, взаимно. счастливо. Спасибо большое. Хорошего отдыха. Все, спасибо, счастливо. Сабина, вы нас здорово довезли до конечного пункта нашего назначения. Расскажите, куда мы приехали и что здесь находится. Но мы с вами приехали в село Каман, одно из наших святых мест. Здесь находится мужской монастырь, храм, Иоанна Златоуста, гробница, которая 30 лет находилась здесь, где находились мощи Иоанна Златоуста. И, конечно же, небольшая часовня Василиска, где был погребен сам Василиск. Это одно из наших святых мест и, конечно же, очень красивых мест и святых мест у нас в Абхазии. Вот И- река впереди у нас. Да, очень наша река Гумиста. Вообще, для меня профессия экскурсовода тоже не знакома, потому что я работала 14 лет экскурсоводом. И одной из моих профессий, так сказать. И я всегда, конечно же, говорю о реке Гумиста, потому что, когда мы проезжаем, конечно, проехали село Ишера, проезжаем Гумистинский мост, одно из наших красивых рек и мостов, конечно же. Но я думаю, что многие не знают, название река Гумисте произошло от абхазского фамилии Гумба или Гума, и которые проживали в ущелье этой реки. Вот именно благодаря абхазской фамилии река получила свое название. Ну, эту реку мы все привыкли переезжать на Гумистинском мосту, вот как ехать в Ишеру. А здесь, наверное, многие не ожидают, что здесь тоже река Гумиста находится. Да, она, получается, протекает между гор, и то есть река, протяженность очень большая получается, и вот поэтому мы можем, есть возможность еще и проехать ее в городе Сухум, получается, по Гумистинскому мосту. То есть она, конечно же, протекая такой большой путь, она может наблюдаться и в нескольких, получается, районах нашей республики. Река здесь тоже замечательная такая и широкая, на удивление. Да, как вы знаете, у нас практически наши реки, они все являются горные, они не судоходные. И, естественно, температура воды, знаете, низкая. Кажется, что такая маленькая река на самом деле, но, как вы знаете, когда проливные дожди или таяние снега, уровень реки всегда поднимается. И потом уже, можно сказать, насколько она бурная, встречает уже всех, конечно, в такую погоду. Сабина, я изначально должен был рассказать о вас, о вашей профессии, представить вас зрителям, но восполняю, сейчас это сделаем. Расскажите, кто вы по профессии? Основная моя профессия, получается, это детский реабилитолог. Я работаю с детьми, и с больными, и со здоровыми, конечно же, детьми. И это основная моя профессия, получается. Как я уже сказала, я работала еще и экскурсоводом много лет. Тоже одна из моих любимых профессий. Конечно же, я уже в основном работаю в основном с детьми, конечно же. Дорога, конечно, очень приятно, что сделали новую дорогу, потому что, как вы знаете,
православные праздники сюда приезжают не только наши местные жители, но и отдыхающие, наши местные очень много приезжают. Так как здесь находится, как вы знаете, место, где был распят Василиск, именно там, чтобы окунуться в воде. Поэтому теперь, конечно же, без какой-либо опасности можно приехать смело и, конечно же, все это увидеть. Красиво, на самом деле, здесь очень природа, как мы все с вами по дороге видели. И, конечно, хочется всем этим наслаждаться. И тем более, едя в такую дорогу, святое место, и хочется, конечно же, насладиться и красотой, и природой. Ну, слава богу, что нет таких пока заведений. Надеемся, что все это останется нетронуто человеческими руками. Но мы будем надеяться на это, конечно же. Ну, для верующих это вот особая святыня такая же, да? Да, для верующих это особая святыня, получается, так как здесь находились мощи Златоуста, которые потом были переведены уже в Константинополь. И одно из почитаемых мест у нас в Абхазии является именно Каман, то есть именно этот храм. И поэтому очень много наших, вот даже местные, приезжают сюда. Особенно раз мы сюда приехали, естественно, надо подняться к храму. Да, давайте мы сами поднимемся, поставим свечи. И, конечно же, когда мы будем обратно, мы сами уже ехать, посмотрим часовню. И как раз она по дороге будет возможность тоже подняться, где будет гробница Василиска. И можно будет тоже также приложиться. Поэтому давайте мы зайдем в храм, а потом уже поедем Хорошо. посмотреть источник и сам небольшую часовню. Здесь вот немного не доезжая храма, мы остановились у источника. Расскажите об этом источнике, вообще об окрестностях здесь. Ну, мы с вами уже говорили, это источник, где наши паломники и местные жители, то есть приезжают сюда, чтобы окунуться в святом источнике, где был распят Василиск. И особенно православные праздники, когда крещение, даже наши местные, очень многие поднимаются, чтобы окунуться именно в этом месте. Немного дальше, выше у нас будет возможность увидеть небольшую часовню. Я думаю, что мы сами там тоже заедем и посмотрим, где, как я сказала, находится гробница Василиска. Здесь он был распят, а там уже получается небольшая гробница, где вот рядом с небольшой часовней. И вот вот сейчас мы сами тоже наблюдаем, даже в зимний период времени сюда все приезжают, чтобы можно было окунуться. Хотя источник температура воды очень низкая, но все равно, несмотря даже на это, и местные, и отдыхающие, конечно же, приезжают сюда, чтобы есть возможность была в этом месте немного окунуться. Температура очень низкая, где-то от 4 до 6 градусов получается температура воды, поэтому, конечно же, наши паломники обязательно. Кто здесь был, кто окунулся, знает, выходишь как вообще новый уже какой-то человек. Часовня находится немного далее, получается, от источника. Немного выше храма находится третья обитель, называют. Ну, конечно, там немного сложно подняться, не каждому по силе. Но тоже одно из самых почитаемых мест в Камане, в селе Камана. Обязательно, конечно же, все поднимаются туда, особенно паломники, так как они, чтобы приложиться, чтобы была возможность немного помолиться. Считается тоже одно из самых таких святых мест. Ну, называют его третья обитель. Конечно, там путь очень сложный. Как говорится, любому храму сложно добраться, а там одно из самых сложных. И поэтому не всем по силе туда подняться, конечно же.